Здравствуйте, уважаемые слушающие и смотрящие. И сегодня у нас архиинтересное устройство. А если точнее, Player Luxury Precision P6 Pro, построенный на резистивной матрице. И по плееру сразу же пройдемся. Как я уже сказал, на резистивной матрице. Это единственная альтернатива сейчас для ЦАПов, да, которые там представляют из себя транзисторное соединение, такое, да, конгломерат. Здесь такая лестничная из резисторов. Хотя ключ, который стоит на резисторе, который пропускает там единиц 0, он все равно, кстати, транзистор. Ну ладно, это уж там тонкости. Но без транзисторов там тоже не обошлось. Но какую-то функцию выполняет и резистор. В данном случае практически главную. Так, плеер, да, вот включил его. Он без андроида. Это сделано специально, чтобы никаким образом не испортить для вас впечатление звука. Надо признать, по звуку очень интересное устройство. Так, что еще сказать? Стоимость, да. Стоимость всего лишь 399 тысяч рублей. И аж 50 тысяч рублей, да. 399 950 рублей. Так, слушал на Sennheiser 600, разъем 4.4, балансный. Эх, сейчас упал. Ну, можете поверить, он такой есть. Да, вот он. Поехали, комментариев много. Плеер, как я говорил, очень интересный. Мне вот со своим лицом, да. И, кстати, что приятно, он очень небольшой. Он очень небольшой. И такие лопаты таскать, вот это прям действительно в карман положить и нести. И наслаждаться. Ну что ж, поехали. Как обычно, начинаем. Майлз Дэвис, Blue and Green. Контрабас, красиво. Есть и тяжесть, и какая-то обволакивающая составляющая. Труба все же отзвучала мягче, чем бывает. Металла бы добавил. Но дальше там корректировки посерединке будут интересные. Так, щеточки очень приятно. Вроде и детали есть, и тонкости, но звучит как-то пластично. По ним очень... Вот такой комментарий очень редкое, да. Очень редкое у меня определение. То, что звучит точно и пластично. Фортепиано как-то немного на отдалении и несколько в комфортной подаче. Не ярчит. Саксофон по-вечернему. Это задумчиво. Да. Майкл Джексон, Билли Джин. Низ очень артикулированно, упруго и структурно. Вообще дальше такая формулировка будет очень часто появляться. Очень мощно и красиво звучит. Малый барабан все же без сухости, хотя упругости есть. Ну, какая-то обволакивающая, да. Маракасы точно, но не остро. Опять же, очень приятное впечатление. Голос Майкла мягчит, но идет, опять же, отмечу, как-то обволакивающе. Честно говоря, да, слышу, что середина мягчит, но как-то по-особенному. И не скажу, что это мне не нравится. Даже напишу «нравится». И, кстати, на треке есть проигрыши на гитарах и на скрипках. И здесь вот они звучат индивидуально и очень интересно. И вообще дальше посередине там будут комментарии, которые так очень эмоционален посередине. Он как-то обволакивающе звучит, но эмоционально. Вот так вот, наверное, формулировка. Дальше. Deep Purple, «Дым над водой». Гитары на вступлении с ревом, масштабно. Вот масштабно. То есть ты вот понимаешь, что трек был записан в студии, но для гитары, даже вот для одной гитары, можно сказать, что вот какой-то объем помещения слышен. Такой, то, что близко к сцене, да. Так, дальше. Бас-гитара как надо. И упругость, и мощность. Но не расхлябана. Да, по низу все очень артикулировано везде. Так. Малый барабан упруго. И, кстати, сухость есть. И больше, чем на Майкле. Вообще, как правило, параллельно идет. Но здесь вот прям по суше было. Так, и вообще, мне нравится. Вот начал слушать. И мне нравится, да. Голос звучит мягче. Какая-то в нем благородная мягкость. Я даже формулировку подобрать затрудняюсь.
это как запах сирени, который вроде бы слышится издалека, и он не ярок, но ты его улавливаешь. И это эмоционально звучит. Очень это хорошо, да. Тарелочки разборчиво, тонко, но не ярчат. Да, в общем-то, как и ранее было. Надо сказать, что амплитуда, вот разрешение на высоких очень хорошее, но амплитуда все-таки невысока. Так, дальше. Тарелочки очень разборчиво, тонко, но не ярчат. Очень редкая подача. Бочка на финале во всей красе. Да, собственно, есть и массив, и тяжесть, и оттяг. Тут, в общем-то, без нареканий. Бах. Концерт для скрипок с клавесином. Аккомпанирующие скрипки озвучали все же без холодка. Да, мягчат, да, без крика, но мороз по коже не пустили. Абсолютно то же самое напишу и про солирующий. Клавесин строго на подыгрыше. И опять вроде бы и тонкости я слышу, но звучат они не громко. И это по-своему уместно и красиво. Опять же, формулировка, заметьте, красиво, проскакивает очень часто. Металлика, Интерсенен. Низкочастотное вступление, масштабно, хорошо, однозначно в актив. Гитары вступают очень эмоционально, удало. Еще на Deep Purple это отметил. Есть и напор, и эмоции. Да, мне очень нравится. Малый барабан упруго, но здесь без сухости. Высокие все же тонкие звуки несколько укрылись под такой атакой на гитарах. Голос зло, хотя и мягчит. Вот как-то так. Поэтому и диалог, и ухмылка отлично и необычно. Прям вот пишу там несколько букв. Очень интересно. Мне однозначно понравилось. Massive Attack Protection. Вот здесь, кстати, женский вокал. Вообще супер. Синтетический, Massive Attack Protection. Синтетический низ, упруг, округл, атака яркая, но задемпфирован очень грамотно. То есть никакой расхлябанности. Вроде бы и мощь, но никакой раскатистости. Да, вот тут так пишу. Женский голос — это чудесно. Он звучит мягко, бархатисто. Я бы даже сказал эротично. Наверное, такую формулировку я, наверное, в первый раз, кстати, обзор даю. Но это правда. Когда я слушал, сказал, вот это да. Так, высокие с деталями, но амплитуда все же невысока. Здесь даже как-то несколько затерялись. Дальше. Грик. В пещере Горного Короля. Вступление с хорошим ощущением зала. Да, сцена. Отлично. В зале не темнота, но сумерки. Да, это все-таки тоже было. И вступление за струнной басовой группой. Духовая все же мягчит и поэтому несколько уступает. Да, несколько уступает. Все-таки больше идет струнная группа. Пицциката гладко, но маслянисто. Опять же, есть в этом какой-то свой шарм. Да. Хоть и не с холодком щелчком, но какая-то благородная подача. Кульминация под сенью литавр. Но середина не потерялась, а вот высокочастотная перкуссия все-таки несколько затерялась. Кстати, оркестранты, когда там шелестят, там партитуры перебирают, вот эти тонкие звуки все-таки тоже были скромно слышны. Но во всем остальном очень хорошо. Что сказать в заключение? По низким частотам. Да по низким частотам, наверное, проще будет сказать, что вообще все хорошо. Он демпфирован, так обволакивающий, но не раскатист и не гудящий ни разу. Просто ни разу. Так, извините, небольшая техническая пауза. Рабочий процесс. Так, по низким все отлично. В общем-то, на этом я, по-моему, остановился. По середине, по средним частотам, очень интересная подача. То есть, да, на скрипках, может быть, вот холодка не хватило. То есть, вот для струны. Там, труба, конечно, металла больше. Но вот голоса очень эмоционально, бархатисто. Там женский голос, как я говорил, вообще эротично отзвучал. То есть, это так все-таки очень интересная интерпретация. Такое, как правда, по-моему, только первый раз такое вот так пишу. Так, гитары. Да, гитары были великолепны. Это безусловно. Безусловно. И вообще впечатление на серединке
как я говорил, какая-то мягкость есть, но она бархатистая и благородная. Вот так вот, наверное. По высоким, с деталями, с тонкостями, но тиховато. Все-таки есть этот момент. Это, честно говоря, может иногда, да и, честно говоря, на всех треках это в значительной степени больше в плюс шло, чем какой-то минус. Может быть, клавесин, конечно, скромно отзвучал, но в остальном тарелочке все было очень хорошо и органично. Ну вот так, очень интересный плеер. Ну вот отмечу, конечно, вот такую необычную бархатистую подачу вокалов, особенно и низ. Зачет. По большому счету универсальное устройство. Ну, может, для камерной музыки можно как-то придраться. Но в остальном великолепен. И очень индивидуален. Очень индивидуален. Ладно, всем спасибо. До новых встреч. Ура. О, отражение вижу. Все, всем спасибо. До свидания.